Закладанный низ, Хюмер деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер деконгестант. Трамп готов удушить Путина санкциями. Диктатору нагло врут о крахе экономики. Гурулева позорно выгнали на задворки империи алкоголиков. Мы приготовили для вас эти и другие главные новости дня здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Услова. Удавка на шее Путина почти затянута. Еще раз покажет и докажет Трампу, что не и все. Песенка спета. Да меч рухнет на его плешивую диктаторскую голову. Трамп готов. Готов удвоить санкции США против Российской Федерации, чтобы заставить ее положить конец войне против Украины. Об этом заявил спецпредставитель президента США по вопросам Украины РФ Кит Келлок в интервью The New York Post. В настоящее же время Келлок ставит санкциям против России всего лишь оценку 3 по шкале от 1 до 10, если считать, насколько болезненным может быть экономическое давление в принципе. Сами санкции США, например, направленные на прибыльный энергетический сектор России, номинально в два раза выше, но все еще есть возможность и их ужесточить. Калак отметил, что можно ужесточить, в частности, последние санкции, направленные на добычу и экспорт российской нефти. Он подчеркнул, что если кто-то понимает, что такое рычаги воздействия, так это Трамп, о чем свидетельствуют его шаги в решении других иностранных проблем. Калак также заявил, что администрация предыдущего президента Шаджа Байдена не помогала Украине так, как следовало бы, не предоставляла нам необходимое оружие или стратегию в нужное время. По словам спецпредставителя Трампа... РФ нельзя победить исключительно военным путем, так как она всегда воюет на истощение. Они к этому привыкли. Я имею в виду, что эта страна была готова потерять и потеряла 700 тысяч человек в Сталинградской битве за 6 месяцев. И они не моргнули глазом, сказал он. Поэтому необходимо применять другие способы воздействия. Какие же рычаги давления готов применять Дональд Трамп и готов ли он? Мы спросили политолога, эксперта-международника Максима Несветайлова. По какой шкале он оценивает решительность Трампа услышим. Это не означает, что санкции против российских олигархов отменяют, но у них теперь будет больше возможностей их обходить. За этим так пристально никто не будет смотреть. Они могут ввести и новые санкции. Трамп может и удвоить санкции, но вопрос не в том, сколько их будет, а как соблюдают эти санкции. Если на бумаге это легко взять и подписать новый санкционный список, то организационно проконтролировать их соблюдение это большая работа. О которой должны заниматься люди. И это история, когда они максимально оптимизируют затраты, очень показательно и популистично. А вот россияне не сидят сложа руки и работают над тем, чтобы продвигать свои нарративы, в частности через пропагандистов США, таких как Карлсон и Маск, распространяющие фейки о том, что американским звездам платили за приезд в Украину. И это без всяких доказательств распространяется, легитимизируя всю ложь на весь мир. И это следствие активной работы Российской Федерации, как мне кажется. Сам же Трамп убеждает прогресс на лицо в вопросе остановки войны в Украине. 6 февраля во время участия в ежегодном национальном молитвенном завтраке в своих речах упомянул Трамп о войне в Украине и на Ближнем Востоке. В частности, он выразил убеждение, что уже есть определенный прогресс в переговорах по миру в Украине. Об этом пишет «Голос Америки». Национальный молитвенный завтрак – это ежегодная встреча представителей власти, общественных организаций, лидеров религиозных конфессий, бизнеса, во время которой они обсуждают важные вопросы и молятся, что логично. Трамп в этом году выступил на двух таких завтраках. Сначала в Конгрессе, а затем и в столичном отеле «Хилтон» в рамках саммита международной религиозной свободы. Среди прочего, он заявил, что якобы по вине предыдущей администрации начались войны в Украине и на Ближнем Востоке. Трамп подчеркнул, работает над тем, чтобы остановить войну в Украине и освободить израильских заложников в Газе. По его словам, уже есть определенный прогресс в переговорах относительно мира в Украине. Также он подчеркнул, не успокоится, пока домой не вернутся все израильские заложники, которые до сих пор находятся в Газе. Все эти миллионы детей, вы знаете, солдат просто уничтожают две стороны. Вероятно, 800 тысяч россиян 600-700 тысяч украинцев, молодые люди, просто лежат на поле боя мертвые. Там ужасная ситуация, мы очень упорно работаем и, я думаю, прогрессируем, чтобы остановить это. А мы готовимся к переговорам с США на всех порах и уже ведем общение с новой администрацией Белого дома. Специальный посланник президента Дональда Трампа по Украине и России Кит Келлог встретился в четверг с Оксаной Маркаровой, послом Украины в США. Во время своей первой официальной встречи Келлог и Маркарова провели всестороннее обсуждение ситуации в Украине. По словам главы украинской дипломатической миссии, эта встреча стала для Маркарова и Келога первой после его официального назначения, хотя ранее они уже в других амплуа пересекались. «Мы провели всестороннее обсуждение со специальным посланником и его командой и моими коллегами», написала Маркарова. Предстоящий визит Кита Келлока в Украину обсудился с ними глава Офиса президента Андрей Ермак. Ермак отметил, они обсудили его предстоящий визит в Украину, который является для нас очень важным. Справедливый и устойчивый мир – приоритет для Украины, добавил руководитель Офиса президента. Кроме того, сообщил Ермак, с Келлогом они говорили о ситуации на фронте, обсудили вопросы безопасности гражданского населения Украины и предстоящие встречи на Мюнхенской конференции по безопасности. Благодарны за поддержку, написал Ермак. Активные контакты украинских властей с представителями команды нового президента США являются залогом успешной подготовки к переговорам по установлению справедливого и устойчивого мира в Украине, убежден Андрей Ермак. Об этом он сказал в интервью журналистке Associated Press Сьюзи Блан. Он напомнил, что в Киеве очень ждут визита спецпредставителя президента США по вопросам Украины и России Кита Келлога в феврале. Для президента Владимира Зеленского и нашей команды очень важно, чтобы новая администрация США скорее получила полную реальную информацию о ситуации на поле боя, о том, как проходит мобилизация, какова ситуация с доставкой вооружений и техники, заявил он. По словам Ермака, такая непосредственная коммуникация важна для выработки совместной с партнерами позиции, потому что невозможно формировать какие-либо планы по достижению мира без Украины. Ермак напомнил, что ранее провел и телефонный разговор с советником президента США по нас безопасности Майком Уолсом. Ожидаются контакты и с другими членами администрации Дональда Трампа. По словам Ермака, это все является подготовкой к предстоящей встрече президентов Украины и США на этом уровне. Эта встреча, я абсолютно уверен, чрезвычайно важна. Я считаю необходимым, чтобы она состоялась как можно быстрее. Мы над этим работаем, подчеркнула ВАОП. Ермак акцентировал, что Украина должна подойти к переговорам по установлению справедливого и продолжительного мира в сильной позиции. Также необходимы гарантии безопасности, что сейчас одна из ключевых тем всех разговоров с партнерами. В любом случае, Украина должна получить сильные гарантии. Речь идет о том, как предотвратить любую потенциальную агрессию со стороны России. Это не та страна, которая уважает международное право, права человека, и любые решения не будут работать, если они не будут обеспечены и подтверждены надежными гарантиями безопасности, объяснил он. Кроме того, в будущем Украина хочет быть сильным партнером во многих областях, в частности в экономике. Наша страна стремится привлечь инвестиции из США и других стран. Именно поэтому в плане победы есть пункт об инвестициях в добычу полезных ископаемых. Специальный представитель Шакет Кайлок совершит визит в Украину после участия в Мюнхенской конференции по безопасности, которая состоится 14-16 февраля анонсирует спикер Министерства иностранных дел Украины Георгий Тихий. Рабочие даты есть, даты визитов мы никогда не объявляем заранее из соображений безопасности, но действительно ожидаем этот визит в феврале, подтвердил Тихий. По его словам, украинская делегация будет иметь контакты с Келлогом и в рамках Мюнхенской конференции. Во время визита в Украину его будет сопровождать целая делегация, сейчас формируется ее состав. Также спикер МИД прокомментировал слова Келлога о необходимости уступок от обеих стран, призвав сконцентрироваться на уступках со стороны, в первую очередь, России. Мы ожидаем контактов и после этого визита. Не буду вдаваться в конкретные детали и даты. Просто подтвержу, что визит очень важен. Это возможность для нас донести подробную информацию о состоянии на фронте, о нашем видении путей к справедливому и всеобъемлющему миру. И мы этим шансом обязательно воспользуемся. Украина не нападала ни на кого. На Украину напали. Их путь к справедливому миру лежит через прекращение российской агрессии. Надо прежде всего сосредотачиваться на том, как эту агрессию прекратить и как обеспечить, чтобы она не повторялась. Также спикер министерства повторил, что Украина нуждается в сильных комплексных гарантиях безопасности, которые будут гарантировать, что российское нападение не повторится. Отдельно Тихий сообщил, что сейчас прорабатывается контакт между министрами иностранных дел Украины Андреем Сибигой и государственным секретарем Шамар Рубио. Работа ведется с предварительной датой этого контакта, но я не буду забегать вперед. Давайте дождемся, когда он состоится, добавил он. Не торопись, Капутина, Дмитрий Песков тоже пытается создать видимость, что они еще ого-го, великие игроки на мировой арене, тизер нет, но призывает Песков не торопиться. Пресс-секретарь Кремля попросил не спешить и заявил, что никаких серьезных обсуждений возможной встречи Путина и Трампа не было. В Кремле прокомментировали недавние заявления президента США Дональда Трампа о том, что Соединенные Штаты ведут конструктивные переговоры с Москвой и Киевом по поводу войны в Украине. Отвечая на вопрос CNN, пресс-секретарь Кремля Дмитрий Песков заявил, что никаких серьезных обсуждений возможной встречи между Дональдом Трампом и диктатором Владимиром Путиным не было. У них не было никаких первоначальных контактов, чтобы обсудить, нужна ли им встреча или нет. И если нужна, то когда и как, сказал Песков. Песков также попросил журналистов не торопиться, что прокомментирует ситуацию, как только они получат что-то конкретное. Также неторописько ответил на вопросы о том, как, какие компромиссы может пойти Россия на переговорах с Украиной. Да ни на какие, это видят все. Никакой конкретики нет, действительно, признается и сам Песков, но повторяет мантру о том, что они как будто бы все сильные группы за переговоры. У России сохраняется готовность к переговорам. Об этом неоднократно мы говорили на самых разных уровнях, прежде всего на уровне главы государства. Эта готовность сохраняется. Россия открыта к переговорам. В любом случае урегулирование должно наступить в результате переговоров. Поэтому ну, пока чего-то чего конкретного на этот счет пока нет. Вруты не краснеют, и манипулируют, в частности, планом Трампа, чтобы внести раскол в наше общество. Российская Федерация пытается запутать украинцев своими заявлениями о готовности к переговорам. Россияне спекулируют, в том числе и планом Трампа, так называемым. Об этом сообщил, предупредил, рассказал начальник Центра противодействия дезинформации при СНБО Андрей Коваленко. Он отметил, что, несмотря на свои заявления о готовности к переговорам, у россиян есть ресурсы на войну в течение всего 2025 года. Именно поэтому оккупанты пытаются играть в такую игру переговоры, но выдвигают разного рода условия. Они сливают определенного рода планы, которые называют планами Трампа это сливы, опять же, нереалистичных пунктов, которые не соответствуют действительности, потому что самого плана, это четко было сказано, самого плана так-то пока нет. Соответственно, этот план будет представлен исключительно при встрече, при разговорах на высшем уровне. И Кит Кайлок сказал, что план будет представлен лично Трампом. Напомню, Коваленко, по его словам, россияне часто используют для таких сливов и западные СМИ, аналогично тому, как делали это еще во время минских переговоров. Таким образом, Кремль пытается вызвать определенное недостаточное Довольство внутри или украинского общества, или запутывая таким образом саму команду Трампа. Также Россия начала активно продвигать тезис о так называемой нелегитимности украинской власти. Зачем? Услышим. Это абсолютный абсурд, потому что на самом деле Путин является нелегитимным президентом, поскольку он проводил сфальсифицированные выборы в России, считая голоса на временно оккупированных территориях Украины. Голоса украинцев. Поэтому с точки зрения международного права он является нелегитимным президентом. Впрочем, они оставляют лазейки для себя, и если будут какие-то договоренности, они могут всегда отступить от них, сказав, что, мол, же власть украинская была. Как бы ни пытались манипулировать российские никчемные пропагандисты, представители так называемой власти, мир все видит. У Трампа есть сила освободить Украину нанести удар по Путину и Си Цзиньпину, а на кону стоят все полезные ископаемые Украины и возможность нанести сокрушительный удар по России и Китаю. У президента США Дональда Трампа есть достаточно власти, дабы освободить Украину от РФ и нанести удар по войне российского диктатора Путина и его начальника главы Китая Си Цзиньпина против Запада. Об этом говорится в материале издания «Захил». Если Трампу это удастся, то США и Европа получат все украинские полезные ископаемые – в противном случае Вашингтон и Брюссель получают только их часть. Теперь это его, Трампа, война. Выиграть или проиграть, и не только в Украине, но и во всем мире, акцентируется в материале. Издание отмечает, что важно то, что украинская сторона уже продемонстрировала готовность заплатить самую высокую цену, чтобы обеспечить свое выживание как нации, свободной от российского гнета и без будущего репрессивного господства. Сотни тысяч украинцев уже погибли и были ранены. Целые города, размером с Денвер, включая Мариуполь, были разрушены бомбардировками России, что является прямым нарушением Женевских конвенций и не только, отметило издание. А Западу давно интересны украинские полезные ископаемые. Мы вкладываем сотни миллиардов долларов, а они имеют замечательные полезные ископаемые. Я хочу обеспечить безопасность полезных ископаемых, и они готовы это сделать. Так на днях Трамп комментировал предложение Украины. Украина имеет одни из крупнейших в мире месторождений графита, лития, титана, берилия и урана. Мир через силу. Именно в таком ключе будут обсуждать вопрос российско-украинской войны во время Мюнхенской конференции безопасности, запланированной на 14-16 февраля. Об этом сообщили в пресс-службе послов группы семьи в Украине. Послы G7 услышали от министра Сибиги о планах Украины. Мир через силу. Такой месседж будет звучать на Мюнхенской конференции безопасности и на третью годовщину полномасштабного вторжения, говорится в сообщении. Тема войны в Украине, вероятнее всего, будет ключевой для обсуждения участниками конференции. Специальный представитель президента Шакит Кайлак анонсировал широкие дискуссии по этому вопросу с союзниками на полях Мюнхенской Секьюрити Конференс 2025 года. Украинскую делегацию на Мюнхенской конференции по вопросам безопасности, на которой также ожидается участие вице-президента Шаджи Дивенса и спецпредставителя по вопросам Украины Равкита Келога, возглавит президент украинский Владимир Зеленский. Об этом Associated Press сообщил руководитель Офиса президента Андрей Ермак. По его словам, украинская делегация представит позицию страны по прекращению войны и свои взгляды относительно того, как можно достичь долговременного мира. На встрече в Мюнхене, как заявил Ермак, Украина надеется обсудить и гарантии безопасности, которые можно вести, дабы предотвратить повторную агрессию со стороны России. Экономика же Путина, как и сам он, на волоске и на грани краха. Но у него своя реальность темпы экономического роста России оказались не только выше наших собственных прогнозов, но и выше мировых, сочиняет российский диктатор новую сказку. Михаил Владимирович, у нас темпы экономического роста оказались не только выше наших собственных прогнозов, но и выше мировых. И выше, чем аналогичные показатели в так называемых развитых экономиках. Ну, насколько вот я вижу по официальной статистике, США 2,8%. В целом хороший показатель. в еврозоне, конечно, все. Это Путину рассказали, что российская экономика растет с рекордной за 14 лет скоростью автор всего творчества, премьер РФ Михаил Мишустин. Ему даже злая мачеха санкции не помеха, бросает он в ограничения Запада гнилым, отравленным собственным враньем яблоком. Можно сказать, что экономика страны успешно справилась с беспрецедентным санкционным давлением, в отличие от многих стран, которые сами платили против нас санкции. В ряде случаев ситуация там близка к стагнации, заявил Мишустин. Росстат представил их первую оценку по ней. Российский валовый внутренний продукт вырос на 4,1%, то есть больше на 0,2%, чем то, что было в официальном прогнозе. Это выше Ожиданий. В декабре причем мы вышли на показатели теперь в 4,5% роста. Здесь индекс дефлятор ВВП за прошлый год составил 8,9%, чуть ниже, чем мы прогнозировали, на 0,3%. И вот в результате уточнения мы получили номинальный размер ВВП, это исторический максимум в стране, 200 триллионов рублей в реальности к стагнации близка российская экономика, хотя темпы ВВП формально остаются высокими. Реальная производственная активность в экономике увеличиваться почти перестала, считают аналитики. Путину просто врут. А почему и о чем знает аналитик газового рынка Михаил Крутихин. Они недавно объявили, что вот российские граждане не умеют подсчитывать инфляцию, когда ходят в магазины и сравнивают цены с тем, что было, скажем, год назад. На самом деле надо считать по совершенно другой формуле. На самом деле инфляция совсем не такая, как вы там себе представляете. А то, что касается ВВП, то это показатель, что он ни о чем не говорит в стране, которая занимается ведением войны. Это когда грандиозные деньги государственные субсидии, льготные кредиты, кредитования от банков идет на военную отрасль, где клепают какие-то железки, которые через две недели сгорят на фронте. Когда активно шьют военную форму для солдат, для контрактников, срочников, которые тоже То какая польза? Да, но покажите, как у вас замечательная обрабатывающая отрасль выросла там на 4 с чем-то процента. А куда все это пошло? Это что, на пользу стране, на пользу технологического развития, повышения жизненного уровня населения? Да и сами россияне как-то тяжестью кармана не обременены. Статистика показывает улучшение материального положения населения. Доходы и сбережения растут, бедности безработицы снижаются, однако тех. Кто считает, что за прошлый год люди стали жить беднее больше, чем тех, кто думает, что россияне стали жить богаче? Это показывает опрос Левада Центра. На вопрос, как изменился уровень жизни основной части населения, 38% ответили, что положение изменилось к худшему по сравнению с 18% ответивших к лучшему. Соотношение ответов о возможности хорошо зарабатывать 30% против 23%. 37% считают, что ничего не изменилось, еще 9% затруднились или не захотели ответить. Не все, слава богу, у россиян и на, как они считают, их территориях, на самом деле незаконно аннексированных, но это временно. К Крымскому мосту приготовится голо везде, не знаю, чем прикрывать ПВОшные дыры. Поэтому экстренно оттягивают системы ПВО из Крыма. Агенты АТЕШ из состава ВСРФ сообщают, что командование российской армии начало вывод Отдельных зенитно-ракетных подразделений из Крыма в Россию. Это решение продиктовано не только ударами сил обороны Украины по нефтебазам и военной инфраструктуре, но и общественным давлением внутри России. Часть комплекса, включая установки 31-й дивизии ПВО, уже передислоцируется с полуострова на новые позиции. Оккупанты понимают, что этот шаг создает критические бреши в обороне Крыма, но выхода другого у них нет. В результате уязвимыми остаются аэродромы, военные склады и Керченский мост. Атаки украинских дальнобойных дронов демонстрируют, путинский режим не способен защитить военные объекты в Белгородской, Курской, Воронежской областях и ряде других регионов России. Им приходится рисковать, поскольку потери нефтебаз и логистических узлов в России уже достигают критической отметки. Путинский режим может лишиться возможности эффективно снабжать свои войска топливом, что неизбежно скажется на их боеспособности на фронте. Этот результат стал возможен не только благодаря ударам сил обороны Украины, но и активным действиям партизанского движения. Агенты АТЭШ несли ключевой склад в ослаблении оккупационных сил. И это только начало. Мы знаем, что враг слаб, и теперь он сам создает для нас удобные условия для его полного раскрома. А что же случилось? С чего такая паника у россиян? Мы спросили военного эксперта Игоря Романенко. И вот, что он нам ответил. Мы видим, как наносятся ответные удары вглубь Российской Федерации практически ежесуточно. У нас теперь есть новые беспилотные системы с дальностью полета до 2500 километров с полезной нагрузкой боевой части до 300 килограммов взрывчатки. Это уже прилично, но россияне реагируют на это и перебрасывают системы ПВО с места на место. Им очевидно, что не хватает этих средств, потому они и забирают ПВО из Крыма. Поэтому мы должны определяться скурпулезно с ударами вглубь России и по временно оккупированному полуострову. Военное руководство должно определяться, где наносить главные удары и на этом сосредотачивать свои усилия. Недаром скулили их первом полугодию Курской СВО имени Силы обороны Украины и российские пропагандисты. Очередная волна наступления ВСУ на вражеской территории действительно несется и накрывает. Силы обороны во время новой серии механизированных штурмов Курской области, пока еще Российская Федерация, продвинулись на расстояние до 5 километров к юго-востоку от Суджи. Об этом сообщает Институт изучения войны. Геолокационные кадры, опубликованные 6 февраля, показывают, что украинские силы недавно продвинулись на юго-запад от Махновки и на север и восток от Черкас Канапельки. Суд же обаянь и захватили Калмаков и Фанасеев Купиште ТСВ. Также отмечается, что ранее Россия, чтобы попытаться вытеснить украинских бойцов из Курской области, собрала около 78 тысяч военных, среди которых были 11 тысяч солдат КНДР. Элементы элитных формирований, воздушно-десантных войск России и морской пехоты бесславной. Но потеряли больше, чем обрели. По данным нашего генштаба, потери российских войск убитыми и ранеными составляют за эти полгода на территории Курской области 39 900 дней а из 11 тысяч северокорейцев в том или ином формате по меньшей мере четыре штуки. Тем временем Украина готова эвакуировать гражданских россиян из Курской области, сообщает французская газета Le Monde. Организовать гуманитарный коридор для эвакуации российских гражданских, проживающих на подконтрольных ВСУ территориях Курчины, возможно при условии официального запроса от России, заявили в офисе президента издания. всего в районах Курской области, которые находятся под контролем украинской комендатуры, проживает более 1500 российских граждан. Россия же только бомбит свои лишь на территории Курской и Белгородской областей, а по всем регионам своей необъятной, но бездарной, продолжает собирать тысячи в угоду путинских амбиций. Мобилизация в России и не останавливалась, хоть мы знали. В армии оккупантов привлекли почти 430 тысяч человек за 2024 год. В 2024 году в армию страны агрессора России набрали не менее 427 тысяч военных. Таким образом, ежемесячно армия оккупантов пополнялась на 36 тысяч человек, сообщил первый заместитель министра обороны Украины генерал-лейтенант Иван Гаврилюк в интервью Украины форму. Он подчеркнул, что в последнем квартале 2024 и в начале 2025 года россияне теряли в войне против Украины более 40 тысяч солдат ежемесячно, то есть российская армия в минусе, если не учитывать наемников, солдат из Северной Кореи. Однако у России остается огромный мобилизационный ресурс внутри страны. Сейчас многие из них пополняют армию, неважно, что больше срабатывает, финансовый стимул или пропаганда, сказал Гаврилюк. Он добавил, что РФ пытается привлечь в армию больше заключенных, жителей временно оккупированных территорий и солдат из Кан дар наемников из многих стран мира и тому подобное. Но мобилизация в России никогда не останавливалась, она просто переведена, так сказать, на контрактную форму, потому что Кремль создал очень эффективную рамку для информирования и зомбирования своего населения. По состоянию, на 7 февраля оккупанты потеряли в Украине, по данным Генштаба, примерно 846 650 солдат. Потери за сутки составляют ориентировочно 1340 военных. 30 января Гурмина Вороны сообщила, что в 2025 году Россия рассчитывает привлечь к войне против Украины не менее 126 тысяч солдат из так называемого спецконтингента, заключенных, должников и тому подобное. В целом Кремль планирует мобилизовать 280 тысяч человек в этом году. Фисташки гниловаты. Запуска Орешника по Украине 6 февраля не было. В случае пуска россияне должны предупреждать Запад, но этого не происходило, пишет глава Центра противодействия дезинформации Пресс-НБО Андрей Коваленко. Россия в случае таких пусков должна предупреждать западных партнеров. Предупреждения не было. И самого запуска с последующим падением ракеты тоже не было, пояснил Коваленко ранее издание Forbes. Со ссылкой на украинского военного блогера Кирилла Сазонова писала, что россияне 6 февраля как будто бы запустили по Украине орешник, но пуск был неудачным. Отмечалось, что ракета разорвалась и упала на территорию РФ. И снова у россиян все мимо, и орешники, и боярышники, и никому уже давно не страшны запугивания. Ну и до допился. Российского Андрея Гурулева выгоняют из комитета обороны Госдумы РФ и отправляют на почетную ссылку свалку в комитет региональной политики. Генерал Гурулев, бывший командующий 58-й армии, проявил свой талант полководцев в Сирии на местных рынках и застольях с офицерами армии Асада. Также он предлагал вернуть смертную казнь и уничтожить 20% россиян, потому что они гниль, не поддерживающую войну против Украины. Сам Гурулев, впрочем, не считает, что его ушли из-за профнепригодности. Он заявил, что его перевод из комитета по обороне в комитет по региональной политике и местному самоуправлению связан с активной работой парламентария, касающейся жизни россиян на местах. Полностью поддерживаю решение руководства о переходе из комитета по обороне в комитет по региональной политике и местному самоуправлению. Гордо сказал Гурулев. Любитель стакана отметил, что его позорное изгнание, безусловно, продиктовано его активной работой над вопросами, касающимися жизни граждан на местах. Вот пусть пойдет, поможет с эвакуацией жителей Суджи или может теперь руководить батальоном Ослов. Это новые помощники Второй армии мира на фронте. На самом деле новость не сильно и красочная. Чем больше таких высокопрофессиональных персонажей, как Урулев, имеют отношение к руководству Российской армии, тем больше шансов у нас, конечно же, победить. Зло не всегда выглядит как зло. Иногда оно смотрит прямо на нас, а мы этого даже не понимаем. Однажды в сказке. Всегда у нас. Прокарабин 20 минут. Со мной Ирина Узлова. Друзья, приходите в понедельник. Пока подписывайтесь на YouTube 24 Оставляйте свои лайки, комментарии. Все это приятно, полезно, поднимает нам настроение. Приятно с вами пообщаться. Берегите себя. Увидимся и победим.